Пока я спал, повсюду выпал снег. Он падал с неба, белый, синеватый, и даже вышел грозный человек с огромной самодельной лопатой и разбудил меня. А снег меня не разбудил, он очень тихо падал. Проснулся я посередине дня, и за стеной ребенок тихо плакал. Давным-давно я вышел в снегопад, без шапки и пальто до остановки. Бежал бегом и был до смерти рад подруге милой в заячьей обновке. Мы шли ко мне, повсюду снег лежал, и двор был пуст. Вдвоем на целом свете мы были с ней, и я поцеловал ее тогда. Взволнованные дети, мы озирались, я тайком, она открыта. Где теперь мои печали, мои тревоги? Стоя у окна, я слышу плач и вижу снег, едва ли теперь бы побежал, не столь горяч. Снег синеват, что простыню прачек, скреби лопатой человече. Плачь, мой мальчик, или девочка, мой мальчик.